Здравствуйте, дорогие мои зрители! Сегодня у меня рубрика «Полезные советы». И я поделюсь с вами, как можно одним средством вылечить герпес, стоматит, десна, ангину и сухой кашель. И это средство Корвалол. Канал ВО с Юлией Ковальчук. При герпесе, как только вы почувствовали жжение на губах, нужно на спонжик накапать 20 капель Корвалола. И вот так берем, прижигаем. Держим где-то минутку. И так проделываем 2-3 раза в день. При стоматите и воспалении десен берем бинт и наматываем на указательный палец. Отрезаем. Так. И на бинтик накапываем 20 капель Корвалола. И берем, прижигаем стоматит или воспаление десны. Так нужно проделывать где-то 2-3 раза в день. Для лечения сухого кашля нужно в ингалятор или в чашку налить кипятка, добавить чайную ложку соды, 20 капель Корвалола. Все это перемешать. Накрываем лейкой и вдыхаем лечебный пар. Процедуру нужно проделывать 3 раза в день. А для лечения ангины этим раствором с содой и корвалолом, только теплым, нужно полоскать горло 3 раза в день. Если мой совет по поводу лечения заболеваний корвалолом станет кому-то полезным, я буду очень рада. Будьте здоровы! Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и обязательно оставляйте комментарии. С вами была я, Юлия Ковальчук. Всем хорошего и доброго. До новых встреч!